Кримінальні новини. Міліція затримала зухвалих грабіжників, які вдиралися до жовтоводських квартир уночі. Також днями в люці тепломереж було знайдено людський скелет. Про ці та інші факти нам детально розповів начальник жовтоводської міліції Дмитро Смирний. Отже, далі про події, які активно обговорюють в місті. 30 марта е, нами був виявлений труп е, в колодці тепломережі. Возле дома номер 20 по улице э, Комсомола э, 50 лет э, в ЛКСМ вот. находится э, колодец тепломережи. В, при э, очередном обследовании работников тепломережи этого колодца вот, они обнаружили в нем скелетированный труп. Значит, труп э, скелетирован полностью, то есть остались только останки одежды и кость. Месту происшествия могу сказать, что труп давнишний, то есть фактически, возможно, даже конец лета, начало осени. Вот, о чем свидетельствует одежда? Мы обнаружили сандали, спортивные штаны, останки. Значит, причину смерти сейчас проводится судебно-медицинская экспертиза, пытается установить причину смерти. Мы не откидываем тот факт, что вероятнее всего и возможно всего в этом колодце проживал бомж, что, конечно, нам усложнит установление личности, если это бомж. Вот. На данный момент у нас регистрация заявлений... Которые подходили бы под внешность, под описание этого трупа У нас нету Значит, Мы сейчас проверяем ближайшие районы Есть ли у них какие-либо без вести пропавшие заявления вот, Будем сейчас проводить сверку с нашим обнаруженным трупом Обнаружено работниками тепломережи Это как раз 30 марта, когда стоял вопрос о отключении уже тепла Они, Там у них находятся задвижки в этом люке, то есть идут э, трубы подачи горячей воды на дом, 20-й дом, и находятся краны, задвижки. Вот, они э, проверяя э, все свои э, эти вот, э, люки, там, их соединения, перекрывая воду, в том числе спустились оттуда, где вот, обнаружили этот после чего нам сообщили. Утром туда спустились, не увидели его. Вот. А вже второй раз спускалися в обід туди і только потім обратили внимание на брюки. Восени, коли вмикали тепло, вони ж також спускалися туди и мабуть перевіряли усі цей ці... зараз будемо. Все это выясняем. Выясняем, проверяли они, не проверяли, как часто вони туди спускалися, хто спускався, будемо тих людей. Опрашивать, то есть выяснять. Но еще раз просто говорю, що могли просто не обратить внимание. Там большое помещение. Под землей большое помещение. Он, труп лежал в углу. Вот, краны находятся в, другом, в другой стороне помещения. Но я хочу сказать, что рано пока говорить о криминале, криминал это не криминал. На дне этого колодца был обнаружен от люка люк металлический, но снизу для утяжеления было приделано к нему бетонный такой круг. Он отпал. Возможно, возможно. И под э, вот этим бетонной плитой, получается, ряд костей обнаружили. Возможно, просто он упал, если это бомж, упал просто на бомжа, причинив ему смерть. То есть мы э, это не берем за основу, но это как бы один из вариантов, из версий. то есть нам даст эксперт на, по уже костям, то есть по возможности причину смерти постарается установить. И будем рассматривать уже различные варианты. Ну, конечно, для начала нам надо установить личность. Особых предмет нету. Но хотел бы обратиться к жителям Желтый год, возможно, кто-то подскажет еще. На ногах, можно сказать, на ступнях, на костях, были такие кольца знаете, лечебные, продаются в аптеках, как обручи надеваются, и они там помогают там электромагнитные. То есть на ногах были такие вот обручи надеты. Вероятнее всего, человек страдал какими-то заболеваниями ног. Мы сейчас будем тоже проверять по больницам, и как в нашем районе, как и в соседних районах, были ли пациенты страдающими болезнями ног. Вот, и будем проверять, на месте они не на месте, то есть пытаться установить личность. Поки що міліція не може встановити ні особу померлої людини, ні її вік, ні навіть стать. Чекають результатів експертизи. А жовтовоців, що мають якусь інформацію, просять повідомляти за номером 102. А зараз про пограбування. Останні місяці рівень злочинності в місті зріс. Грабували жовтовоців і на вулицях, і навіть вдома. Про найзухваліші спроби пограбувань далі. В марті місяці нас чуть-чуть. захлестнул такой вид преступлений как грабежи вот у нас э, действительно в марте месяце было совершено 10 грабежей вот. э, из которых два грабежа были совершены с проникновением в квартиры в ночное время с проникновением в квартиры э, потерпевшие являлись э, у нас пожилые люди вот. ну как бы мы Начали работать в этом направлении, увидели взаимосвязь между совершенными преступлениями, начали проводить оперативно-розыскные мероприятия, вот, в результате которых мы, в принципе, уже после первого грабежа, для нас это тоже очень важно, грабеж с проникновением в квартиру это тяжкое преступление, сразу же оперативный блок мой подключился, начал работать оперативными мероприятиями. И при совершении второго грабежа, он был совершен около трех часов ночи, второй грабеж в 8 утра у нас уже был первый подозреваемый задержан то есть благодаря оперативным наработкам в 8 утра мы уже начали задерживать наших подозреваемых значит по обстоятельствам подозреваемые в круг подозреваем 3 человека один совершеннолетний два несовершеннолетних в группу входил а социальный их статус статусики? Ну, неблагоприятный социальный статус все привлекаются и привлекались ранее к уголовной ответственности вот. местные. местные жители да, местные жители Сейчас. звонили в дверь один раз позвонили открыли им дверь представились там сотрудниками определенных предприятий вот. ворвались в квартиру и второй раз через окно невысокое расположение Место происшествия, ну, квартиры было. Через окно взломали задвижку, проникли в квартиру. Хозяева были дома. Хозяева были дома да. При совершении преступления, значит, э, наши подозреваемые, подозреваемые надевали маски себе на голову, чтобы не могли опознать. Вот, э, выбирали жертв э, престарелых. Я так понимаю, не зря потому что, чтобы не могли оказать им физического сопротивления, потому что, еще раз говорю, э, лица наши не взрослые, как бы не совершеннолетние, двое из них э, не обладают физической там, силой большой, поэтому они и выбирали как бы, жертвы себе, э, потерпевших, которые э, не смогли бы оказать им какого-либо противодействия. Э, забирали все, вот так все, что видели. Вот увидели там карточку банківську, схватіли, убіжали. Е, в одному епізоді увидели тюнер. схватили тюнер, забрали. Там 50 гривень забрали. От, поэтому, не, збивали, там, не... Та, не збивали, просто применяли фізичну силу удержання. От, поки двоє удержать, третій начинает мана. Тепер грабіжники знаходяться під вартою. Їх чекає позбавлення волі до 12 років. Мова йшла і про підпали, які вже стали традиційними для нашого міста, та про інші резонансні злочини, що трапилися у минулому році. К сожалению, к сожалению, сказать, пока, пока, внимание, пока не вот. Но Работа йде совместно з обласним управлінням, під контролем управління. Є вот. у нас дуже серйозна інформація. что эти подпалы совершены необычными там наркоманами, алкоголиками. Это идет цепочка звеньев преступлений, преступной деятельности. И больше я вам ничего сказать не могу. Идет работа не только по раскрытию этих подпалов, А по розкриттю і других резонансних преступлень. І коли ми почнемо їх розкривати, ви вы що воно піде цепочка і розкриються всі ці преступления. Ось так я можу сказати. Більше нічого немає. А вбивства, які трапилися восени влітку минулого року, вони сюди відносяться якось? Так. Да, вот да. воно все взаємов'язане. Поэтому э, раскрыть один підпав. мы не раскроем то. То есть тут все взаимосвязано, и мы должны работать это все в комплексе. Э, преступления вы сами видели, знаете, да, э, преступления очень циничные от убийства у нас, особенно последнее убийство э, потерпевшей великий. Циничные, дерзкие, продуманные. Но ну, это все говорит о том, что это не обычные там, Розбірки там, там, і тому подобное, бытовая тема, тобто далеко спланування, продумане убийство, за яким стоят определенні люди, сила. Вот. И поэтому наша задача сейчас правильно їх задокументувати, розкрити, як говорится, І тоді вся цепочка піде раскрытием. розкритим. Болюча тема для нашого міста це залишається крадіжки люків, кришок люків. Було недавно э, такі. когда людина потрапала, впала с yeah. велосипеда, травмывалась. Есть. И еще больше мне доставляет проблему, ну, не проблему, а как бы обеспокоенность чищение кабелей. Еще больше у нас, честно вам скажу. Вот. Э, анализируя всю ту ситуацию, которая складывается, опять же, где-то возвращаюсь, что э, сейчас идут совершать преступления из экономических э, обстоятельств. Даже те, которые раньше не держались, не, не, не готовы были совершить преступление, то сейчас вынуждены такие мелкие хищения как-то прожить. Вот. Это, конечно, усложняет нам работу, вот. но наши как говорится, соперники, которые находятся на другой стороне баррикады, то есть лица, которые совершают преступления, тоже уже грамотно продуманы, продуманы подкованы. Вот. И э, есть информация, что при хищении этих изделий они их вывозят в другие районы, сдают. Потому что здесь мы пытаемся контролировать. Контролировать, не допускать сдачи приема металла. Вот. И поэтому они его увозят. Есть у нас информация о группе людей, которые на машине это совершают, приезжают. То есть не Проезжает, совершает, уезжает. Я не могу вам ничего больше сказать. Есть информация, но этот вид преступления, понимаете, его надо, чтобы раскрыть, поймать на горячем. Впоследствии трудно доказывать, доказать, собирать доказательную базу, идти от обратно от места, где уже он сдал, идти обратно к нему. Поэтому в этом и есть маленькая у нас проблема. Поймать на горячий. У нас буквально две недели назад были задержаны три человека на территории, возле территории колонии нашей, вот, при попытке хищения кабеля, то есть своевременно просигнализировали, выехали, задержали. Вот. Будем выявлять. Ну просто остановить это как бы не в моих силах, потому что люди вынуждены бывают идут, совершать эти преступления, потому что им... не вистачає грошей средств. Також Дмитро Смирний розповів, як вирішується проблема збуту наркотиків у нашому місті. Я більше прерогативу роблю, ну, акцент роблю на те, що мені виявляли факти збуту, істочники, відкуди йдуть наркотичні средства. От у нас в минулому місяці ми виявили два факти збиту. Люди задокументированы, сейчас проводится досудебное следствие, будем направлять криминальное проводжение в суд. Вот. И у нас выявлено 6 фактов незаконного хранения, тоже наркотических средств, которые да. будут проводиться досудебное следствие, Я тоже будем направлять в суд. То есть работа идет, работа как и в оперативном смысле, и как в профилактическом смысле. Работаем. Я не зря. акцентировал внимание, первоочередная задача бороться с этим. І наостанок про тих, хто ухиляється від мобілізації. За словами Дмитра Смирного, злісних порушників в нашому місті немає. Жодного жовтоводців не було притягнуто до кримінальної відповідальності.